Да. Значит, хочу э, сразу вначале вам сказать, что полностью всю информацию о том, что произошло и кто заказчик, и какие мотивы у человека были, я на данный момент не могу, потому что утром я получил звонок, что следствие получает новые данные, пока не оглашать полностью. Э, в двух словах э, самое главное могу сказать то, что э, действительно в последнее время самые непонятные происшествия вокруг батальона Чернеев творятся. Как начиная из аварий на автомобиле, за 10 дней у меня случились две поломки автомобиля, одна к чему привела ну, к аварии, в которую я попал непосредственно. Хочу подчеркнуть, что во время передачи автомобиля, так как автомобиль был подарен, пользование батальоном автомобиль был полностью исправлен это подчеркнуть, чтобы люди не думали, что заранее подарили поломанный автомобиль. А там был полностью исправлен. После моей выписки из больницы прошло 4 дня, как второй автомобиль на скорости отлетает полностью колесо заднее. То есть, благодаря тому, что скорость была небольшая и двигались мы по городу Чернигову, а не на автотрассе, поэтому как бы аварии избежали. Что касательно Моего заместителя Виталия Николаевича, значит, действительно, ну, силами милиции было произведено ряд операций, которые предотвратили заказное убийство. С моей стороны я могу выразить им особую благодарность, потому что человек незаменим на своей службе, на своей работе. Очень долгое время я знаю Виталия, и у него настолько правильная жизненная позиция, что, видать, кому-то не понравилось. И род деятельности нашего батальона не совсем всех устраивает, так как в моем батальоне нет ребят, которых можно переубедить, или которых можно купить, или запугать, или еще что-то. То есть наше мнение остается прежними, все связано только с характером и с родом деятельности батальона.